Всем привет, ребята! Сегодня будет очень крутое видео по стандоффу. Обновление, версия 0.11.0. Вообще, я очень долго ждал. Я сейчас просто в афиге, когда зашел на стрим ютубера одного. Короче, вот, смотрите, наслаждайтесь. Я вам показываю, вот даже скины покажу. Ну, чё от рынок закрыть надо. Сейчас вот посмотрим скинчики крутые тут. Это, короче, бокс. Я его, когда накоплю монеток, я тут буду играть тут в этом боксе. Ну, короче, это полный CSGO. Вон копия CSGO. Вот даже оружие новые добавили. Вон эмочку добавили новую, пацаны. Это просто жесть. Скин на глок добавили. Просто я зашел, смотрю, я в шоке. Что это вообще происходит? А я просто в шоке смотрю, а тут новое оружие, новые скины. Вообще, блин, нож-бабочку даже добавили. Я просто в шоке, когда зашел в эту игру. Вот я сейчас даже зайду в закладку бомбы. Вот, сыграем. Пацаны, это просто топ обновление. Если вам обновление нравится, жмите лайки, пожалуйста. И подписывайтесь на каналы, потому что это просто невероятно. Я так долго ждал его. Тут звуки поменяли, все поменяли. Спасибо огромное разработчикам. Вот вижу, вы стараетесь. Вот спасибо вам. Спасибо. Надеюсь, вашим игрокам понравится больше играть. А я хочу за террористов. За спецназ я уже играл. Вот, короче, сейчас закуплюсь. Калашик. Вот гляньте. Новые выстрелы добавили. Ну, короче, обозреваем обновление сегодня. Пацаны, это просто топ обнова. Я вот даже сейчас просто играю, тут просто наслаждаюсь графикой. Они графику даже лучше сделали, чем у нас. CSGO даже, по-моему. Не, ну CSGO не сравнится. Не, ну я просто буду играть. Ну, глок, даже звук поменяли. Я не знаю, что говорить. Наслаждайтесь. Это все для вас, парни. Это все для вас. Тут все поменялось. Ну, просто жесть. Тут прям CSGO все поменяли. Я не знаю, что говорить, не просто. Bomb has been planted. Terrorists win. Сейчас мы гранаты. Калашики закупим. Не, автомат звук перезарядки не поменяли еще. Жаль. Я только пойду штурмовать их. Обнова просто топ, графика. Все, шик. Я вот CSGO вспоминаю. Мне и на компьютер CSGO не надо скачивать. Скачал стандофф, все, это для тебя уже все CSGO. Ножи, вон. Жесть. Вон звук на нож поменяли. Братишки, просто заслуживает лайка, если вам обнова понравилась.
Я не знаю, что делать даже. Вот, просто выигрываю, все. Это обнова, просто. Шик, я вот с этим оружием. Я вот для вас новым оружием поиграю. Жаль, что нельзя разные оружия выбирать друг друга. Ю, снова добавили. Лагает уже, правда. Не, вот просто скины прям очень топовые. Спасибо разрабам за скинчики. Где фанаты? Просто обнова. Вот наслаждайтесь звуками. Я вот даже помолчу для вас. Блин, сколько мне еще долго нужно играть, чтобы скины классные выиграть? Я не узнаю стендов. Просто. Я вот прям сталкер вспоминаю. Красава, пацан. У меня
Не, ну я не узнаю стендов, реально. Вот как? Как тут можно узнать, что это он? Лагает, правда. С винтовки. Красава. Я даже, может быть, с другом своим поиграю на видео с вами. Понятно, пойду. У меня завис телефон. Это хорошо или плохо? Подождите, у меня что-то с телефоном. Так, пошел вон. Сейчас произойду. Я у ВК еще что есть? Кидайте заявку. Вот что нашлось в интернете. Ой, отвали. Не, ну заставка прикольнее стала даже. Видео, конечно, будет продолжать, пацаны, потому что обнова такая сильная.
has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Counter-terrorists win. Подвагивает. Counter-terrorists win. Что? Я того убила, я уже тут, блин, про. Ладно. Нет, а что? Bomb has been planted. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Гадина такая-то, а? Завалила меня все-таки. Не читайте, это плохое слово.
Что? Я не понял, а как он сдох? Ну ладно.